Менгу Тимур был внуком Бату и двоюродным племянником Берке. В отличие от мусульманина Берке, Менгу Тимур придерживался традиционного верования своих монгольских предков – тенгрианства. Тем не менее, Менгу Тимур продолжил курс своего предшественника по укреплению политических, экономических и культурных связей с мусульманскими государствами Ближнего Востока. В 1269 году в землях нынешнего Кыргызстана состоялся Курултай, где представители трех главных улусов Монгольской империи признали друг друга суверенными ханами своих государств. Это означало, что Золотая Орда достигла полной независимости, а Менгу Тимур стал ее полноправным ханом, Каганом. Его новый ханский титул чеканился на монетах, выпущенных в Крыму. Хотя ханы и высшая знать Орды по происхождению были монголами, абсолютное большинство населения государства составляли тюрки, потомки народностей, живших здесь задолго до прихода монголов. Потому господствующая, но немногочисленная монгольская прослойка постепенно растворилась среди покоренного тюркского населения, а государственный язык Орды сложился на основе тюркских наречий. Окончательно отделившись от Монгольской империи, Золотая Орда формировалась далее как преимущественно тюркское государство. Этому вскоре поспособствовало и распространение в Орде ислама. Менгу Тимур вошел в историю Золотоордынского государства как его первый правитель, полностью независимый от Монголии. Потомки вспоминали его как Келек хана, справедливого хана.